Черный вечер, белый снег, ветер, ветер, на ногах не стоит человек. Ветер, ветер, на всем Божьем свете. Завивает ветер белый снежок, под снежком ледок, скользко, тяжко, всякий ходок скользит, ах, бедняжка. От здания к зданию протянут канат. На канате плакат «Вся власть учредительному собранию». Старушка убивается, плачет, никак не поймет, что значит. На что такой плакат, такой огромный лоскут? Сколько бы вышло портянок для ребят, а всякий раздет, разут. Старушка, как курица, кое-как перемотнулась через сугроб. Ох, матушка-заступница, ох, большевики загонят в гроб. Ветер хлесткий, не отстает и мороз, и буржуй на перекрестке в воротник упрятал нос. А это кто? Длинные волосы, и говорит вполголоса: «Предатели! Погибла Россия!» Должно быть писатель, Вития, а вон и Долгополый, сторонкой за сугроб. Что нынче невеселый, товарищ поп? Помнишь, как бывало, брюхом шел вперед, и крестом сияло брюхо на народ? Вон барыня в каракуле, к другой подвернулась. Уж мы плакали, плакали, поскользнулась, и бац! Растянулась. Ай-яй, тяни, подымай. Ветер веселый, и зол, и рад. Крутит подолы, прохожих косит, рвет, мнет и носит большой плакат «Вся власть учредительному собранию». И слова доносит. И у нас было собрание. Вот в этом здании. Обсудили, постановили. На время 10, на ночь 25. И меньше ни с кого не брать. Пойдем спать. Поздний вечер. Пустеет улица. Один бродяга сутулится. Да свищет ветер. Эй, бедняга, подходи, поцелуемся. Хлеба, что впереди? Проходи. Черное-черное небо. Злоба, грустная злоба кипит в груди. Черная злоба, святая злоба. Товарищ, гляди в оба. Гуляет ветер, порхает снег. Идут 12 человек. Винтовок черные ремни. Кругом огни, огни, огни. В зубах цигарка, примят картуз. На спину надо бубновый туз. Свобода, свобода, эх, эх, без креста, тра-та-та. Холодно, товарищи, холодно. А Ванька с Катькой в кабаке. У ей Киренки есть в чулке. Ванюшка сам теперь богат. Был Ванька наш, а стал солдат. Ну, Ванька, сукин сын, буржуй, мою попробуй поцелуй. Свобода! Свобода, эх, эх, без креста. Катька с Ванькой занята. Чем занята? Тра-та-та. Кругом огни, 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 а плеч ружейные ремни. Революционный держите шаг, неугомонный не дремлет враг. Товарищ, винтовку держи, не трусь, пальнем-ка пулей в святую Русь. В кандовую, в избиную, в толстозадую. Эх, эх, без креста. Как пошли наши ребята в Красной армии служить, в Красной армии служить, буйную голову сложить. Эх ты, горе горькое, сладкое житье, рваное пальтишко, австрийское ружье. Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови. Господи, благослови! Снег крутит, лихач кричит,
Ванька с Катькою летит, электрический фонарик на глобельках. Ах, ах, поди! Он в шинелишке солдатской, с физиономией дурацкой, крутит, крутит черный ус, да покручивает, да пошучивает. Вот так Ванька, он плечист. Вот так Ванька, он речист, Катьку дуру обнимает, заговаривает. Запрокинулась лицом, зубки блещут жемчугом. Ах ты, Катя моя, Катя, толстоморденькая. У тебя на шее, Катя, шрам не зажил от ножа. У тебя под грудью, Катя, та царапина свежа. Эх, эх, попляши, больно ножки хороши. В кружевном белье ходила. Походи-ка, походи. С офицерами блудила. Поблуди-ка, поблуди. Эх, эх, поблуди. Сердце ёкнуло в груди. Помнишь, Катя, офицера? Не ушел он от ножа. Аль не вспомнила холера? Али память не свежа? Эх, эх, освежи, спать с собою положи. Гетры серые носила, шоколад миньон жрала, с юнкерьем гулять ходила, с солдатьем теперь пошла. Эх, эх, согреши, будет легче для души. Опять навстречу несется вскачь, летит, вопит, орет лихач. Стой, стой, Андрюха, помогай, Петруха, сзаду забегай. Трах-тарарах, тах-тах-тах-тах. Вскрутился к небу снежный прах. Лихач с Ванькой наутек. Еще разок взводи курок. Трах-тарарах, ты будешь знать, как с девочкой чужой гулять. Утек, подлец. Уже постой, расправлюсь завтра я с тобой. А Катька где? Мертва, мертва, простреленная голова. Что, Катька, рада? Не гугу? Лежи ты, падаль, на снегу. Революционный держите шаг, неугомонный не дремлет враг. И опять идут 12, за плечами ружьеца. Лишь у бедного убийцы не видать совсем лица. Все быстрее и быстрее уторапливает шаг. Замотал платок на шее, не оправится никак. Что, товарищ, ты не весел? Что, дружок, оторопел? Что, Петруха, нос повесил? Или Катьку пожалел? Ох, товарищи родные, эту девку я любил. Ночки темные, хмельные с этой девкой проводил. Из-за удали бедовой в огневых ее очах, из-за родинки пунцовой возле правого плеча загубил я бестолковый, загубил я сгоряча. Ах! Ишь, стервец, завел шарманку. Что ты, Петька, баба, что ли? Верно, душу наизнанку вздумал вывернуть. Изволь, поддержи свою осанку. Над собой держи контроль. Не такое нынче время, чтобы нянчиться с тобой. Потяжелее будет бремя нам, товарищ дорогой. И Петруха замедляет торопливые шаги. Он головку вскидывает, он опять повеселел. Эх, эх, позабавиться не грех. Запирайте этажи, нынче будут грабежи. Отмыкайте погреба, гуляет нынче голытьба. Ох ты, горе горькое, скука скучная, смертная. Уж я времечко проведу, уж я темечко почешу, уж я семечки полущу, уж я ножичком полосну. Ты лети, буржуй, воробушком, выпью кровушку за зазнобушку, чернобровушку. Упокой, Господи, душу рабы Твоея.
скучно. Не слышно шуму городского, над Невской башней тишина, и больше нет городового. Гуляй, ребята, без вина. Стоит буржуй на перекрестке и в воротник упрятал нос, а рядом жмется шерстью жесткой, поджавший хвост паршивый пес. Стоит буржуй, как пес голодный, стоит безмолвный, как вопрос, и старый мир, как пес безродный, стоит за ним, поджавший хвост. Разыгралось что-то вьюга. Ой, вьюга, ой, вьюга, не видать совсем друг друга за 4 зашага. Снег воронкой завелся, снег столбушкой поднялся. Ох, пурга какая спаси! Петька, эй, не завирайся! Отчего тебя упас золотой иконостас? Бессознательный ты, право. Рассуди, подумай здраво. Али руки не в крови из-за Катькиной любви? Шаг держи революционный, близок враг неугомонный. Вперед, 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 рабочий народ! И идут без имени святого все 12 вдаль, ко всему готовы, ничего не жаль. Их винтовочки стальные на незримого врага, в переулочки глухие, где одна пылит пурга, да в сугробы пуховые не утянешь сапога. В очи бьется красный флаг, раздается мерный шаг. Вот проснется лютый враг, и вьюга пылит им в очи дни и ночи напролет. Вперед, вперед, рабочий народ! Вдаль идут державным шагом. Кто еще там? Выходи! Это ветер с красным флагом разыгрался впереди. Впереди сугроб холодный. Кто в сугробе? Выходи! Только нищий пес голодный ковыляет позади. Отвяжись ты, шелудивый, я штыком пощекочу. Старый мир, как пес паршивый, провались, поколочу. Скалит зубы волк голодный, хвост поджал, не отстает. Пес холодный, пес безродный. Эй, откликнись, кто идет? Кто там машет красным флагом? Приглядись-ка, эка тьма. Кто там ходит беглым шагом, хранясь за все дома? Все равно тебя добуду, лучше сдайся мне живьем. Эй, товарищ, будет худо, выходи, стрелять начнем. Трах-тах-тах. И только эхо откликается в домах, только вьюга долгим смехом заливается в снегах. Трах-тах-тах, трах-тах-тах. Так идут державным шагом. Позади голодный пес, впереди с кровавым флагом, и за вьюгой невидим, и от пули невредим, нежной поступью надвьюжной, снежной россыпью жемчужной, в белом венчике из роз, впереди Иисус Христос.